Координировать сегодня этот семинар и сразу же приглашу Такуми Такахаши, она директор Центра изучения японской культуры, представитель TT Abroad Academy, организации международной культурной деятельности. Прошу, они вчера, наши японские коллеги приехали, только вчера прилетели, поэтому они под впечатлениями много хотят нам рассказать, особенно тем, кто, может быть, ни разу не сталкивался с японской культурой, поэтому Такуми, прошу. Под аплодисментом. Меня зовут Такуми Такахаши. Сегодня у нас семинар японской культуры и туризма. Мы приехали из Японии с Хироясу Такано, с Йошихито Цуджи и Наоюки Ямахо. Здравствуйте, конничева. Меня зовут Хироясу Такано. Можете звать меня просто Хироча. Я работаю в университете Отару. Я историк. Рад познакомиться. Нам тоже приятно. Konnichiwa. Rado poznakомиться. My name is Yoshihito Tsuji. Sorry, I cannot speak Russian. I'm associate professor in Future University Hakodate. I hope you enjoy this event, and I'm happy if you interest in Japan. Thank you. Спасибо. Я позволю себе перевести. Это доктор педагогических наук университета Хакодате Йошихито Цуджи. И он будет очень рад, если мы все заинтересованы были. Сейчас будем с интересом слушать о Японии и японской культуре. Разрешите сам представить. Меня зовут Наоюки Ямахо. Я студент Коммерческого университета Атару. Рад познакомиться. Сначала рассказы о Японии, после этого у нас презентации о Хоккайдо и чайная церемония. Давайте начнем. Прежде всего я расскажу о населении Японии. Вы знаете, сколько человек проживает в стране восходящего солнца? 40 миллионов. 100. 5 миллиардов. Ну, я просто так большой решила, мало ли попаду. По данным на сегодняшний день, население японских островов составляет 126 миллионов 590 тысяч человек. Да. А у вас в России чуть больше, да? Чуть-чуть. Сколько? У вас приблизительно 143 миллиона 430 тысяч человек. Да. Разница всего в 17 миллионов человек. Разница небольшая. По территории зато большая разница. Да. Вообще известно, что Япония островная страна. Она состоит из 6800 больших и малых островов. Основными являются острова Хоккайдо, Хонсю, Шикоку и Кюшю. Какова их общая протяженность? Она составляет приблизительно 3000 километров, а площадь около 378 тысяч квадратных километров. Это 1/45 территории России. Россия большая. Теперь я расскажу о ханами. На моей родине в Японии весной прекрасное время цветет сакура. В Токио цветение японской вишни начинается в конце марта. А на севере Японии, на острове Хоккайдо, сакура цветет позже, в начале мая. Сколько для таких праздников за то время, пока существуют японские острова. За столетия об этом времени написано множество стихов. Нарисовано много прекрасных картин. Но сейчас, в наше время, стихи, хайку пишутся очень редко.
настоящее время у нас в Японии все празднуют ханами. Ханами – это японская национальная традиция любования цветами сакуры. Во время ханами мы обычно собираемся группками под сакурой в парках, на берегах рек, на склонах гор. Когда я была маленькой, я ходила на ханами с семьей в один парк на берегу. Мы потрясающе проводили время под сакурой. Нам туда приносили много вкусных блюд. Мы разговаривали. К этому празднику мы готовим рисовое блюдо – онигири. А также гороховое блюдо, рыбные котлеты и еще много другого разного вкусного. В настоящее время на ханами я вижу, как люди собираются группками, сидят и веселятся в парках. Некоторые делают шашлыки. Это мы с вами как-то похожи. Да, похоже, да. Все то, что вы тут написано, шашлыки, да, мы так же делаем. А вот случайный вопрос такой у меня. Из сакуры не делаете венки и не прыгайте через костер? Нет. Вот, что-то пошло не так, ну ладно. Шашлыки очень популярны в Японии. И они бывают очень разнообразны. Не только из мяса, свинины, курицы, говядины, но еще из морепродуктов. Например, из кальмаров, креветок, осьминогов, гребешков и других продуктов. Я думаю, некоторые из молодых людей во время ханами просто хотят пить пиво и общаться с друзьями. Как русские, да? Потому что никто не смотрит на цветы. Но мне кажется, что все японцы очень любят это прекрасное время, когда они сидят под